Всем привет! В связи с тем, что Google празднует 25 миллиардов загрузок со своего магазина приложений, мы получили скидку на некоторые приложения более 75%. Данные приложения обновляются каждый день, появляются какие-то новые. И вот благодаря сегодняшним скидкам я решил попробовать один будильник, который называется Double Twist. Честно сказать, его уже не первый раз хвалили, поэтому в связи с тем, что он почти ничего не стоит, я решил сегодня его приобрести. И что я скажу вам? Данный будильник можно смело назвать самым красивым. К тому же данный будильник не только красив, но и довольно функционален. Здесь мы можем менять отображение с аналоговых часов на цифровые. Если мы поставили какие-либо будильники, то вот таким образом мы будем видеть, когда подойдет время следующего. Нажав «Добавить сигнал», мы увидим 4 варианта. Верхний — это обычный будильник, второе — это цикл сна. Здесь вы можете нажать кнопку «Я ложусь сейчас», и он вам все просчитает, как говорится, благодаря основываясь на ваших гороскопах, чакрах и прочих таких вот вещей. Он вычислит вам то время, когда вам будет хорошо проснуться. Ну, по крайней мере, я такими вещами никогда не пользуюсь. Всегда выбираю обычный будильник, без всяких там волшебных дел. Третья кнопка — это восход. Тут он тупо ставит, исходя, наверное, из времен года, то время, когда должно зайти солнце. Далее. Четвертый вариант, короткий сон. Это не что иное, как обычный таймер. Здесь что удобно, вот таким образом вы выставляете количество минут, сколько вам нужно, и нажимаете «Добавить сигнал». И вот таким образом таймер начинает вот здесь отображаться и отсчитывать. Кроме этого, вы всегда сможете изменить свой будильник, оттянув шторку. Здесь вот будет самый ближайший. Нажали, и можно что-то поменять, выключить и так далее. Что в настройках? Здесь, в принципе, все просто. Самое главное на русском, поэтому никаких проблем с настройкой не возникнет. Ну, тут даже не знаю, есть ли смысл что-либо объяснять. Тут все просто, любой ребенок разберется. Я вот настроил его на виджет. В настройках Beautiful Widget есть такая настройка, какое приложение запускать при нажатии. Я выбрал уже не стандартный будильник, а мною вновь установленный Double Twist. Ну, на этом все. Спасибо вам за внимание. Как всегда, все нужные ссылки вы будете видеть снизу под видео. До новых встреч!